Многие из нас мечтают хоть раз побывать в стране восходящего солнца, познакомиться с ее культурой, обычаями и традициями. Ведь она так многогранна и настолько интересна, что не может оставить равнодушным. Поэтому в Якутии впервые проходит фестиваль под названием «Мацури», организаторами которого выступило Генеральное консульство Японии в Хабаровске. Мероприятие также проводится при поддержке Департамента по внешним связям Якутии, Северо-Восточного федерального университета, Якутского регионального отделения общества «Россия-Япония» и фестивального комитета «Бриллиантовые нотки». Вы только посмотрите, как же здесь здорово! Гости мероприятия могли посетить различные мастер-классы, познакомиться с традиционными настольными играми и не только. Впервые будут демонстрации боевых единоборств Японии, но, скорее всего, в следующем году сделаем как фестиваль азиатских боевых единоборств. Мы надеемся, что на нашем фестивале все участники получат большой позитивный заряд энергии и, скажем так, и сотрудничество с Японией будет и дальше крепнуть и развиваться. Программа фестиваля была настолько насыщенной, что скучать точно не пришлось. Работало сразу несколько площадок. Начнем с мастер-класса по оригами. Долгое время этот вид искусства был доступен только представителям высших сословий, где признаком хорошего тона было владение техникой складывания из бумаги. Оригами стало развиваться аж в 17 столетии в Японии, а в наше время широко распространилось по всем континентам и странам. На фестивале этому искусству обучал Томоки Фурузава, который не один месяц живет в Якутии и преподает в нашем университете. Восхищает то, что он немного говорит на якутском языке. В целом, я думаю, что этот фестиваль просто замечательная и отличная возможность для якутян познакомиться поближе с нашей японской культурой и узнать вообще, что из себя представляет Япония. Здесь так здорово. Мне многое рассказывали о якутской зиме. Какая она суровая и долгая. Морально готовился к ней, но прожив здесь целых полгода, могу точно сказать, что это совсем не так. Ведь внутри, в домах, абсолютно везде есть отопление. А если и вовсе надеть на себя огромное количество очень теплой одежды, то зима в Якутии даже покажется теплее, чем в самом Токио. Ох, а эти прекрасные икебаны, которые вы видите на своих экранах, сделала сама госпожа Ямамото, жена генерального консула, специально для фестиваля в Якутске. Да, это целая философия, ведь в основу икебаны положен принцип изысканной простоты, достигаемый выявлением естественной красоты материала. Между прочим, данное творчество очень хорошо успокаивает нервы. А вот неподалеку все желающие могли примерить традиционную одежду жителей страны восходящего солнца – кимоно. Согласно традициям, первое кимоно, только представьте, японец надевает уже спустя месяц после рождения. Но это еще не все. На фестивале для нас стало настоящим открытием то, что можно было увидеть удивительное разнообразие японских традиционных нарядов. Поклонников японской культуры здесь предостаточно. Наша молодежь в курсе всех зарубежных новинок в одежде, а также она рисует и читает мангу. Представьте, даже есть манга по мотивам Олонхо. На фестивале гости могли поиграть в различные компьютерные игры с участием любимых героев, а также посетить мастер-класс по японским шашкам Го. Это логическая настольная игра с глубоким стратегическим содержанием. Также в рамках фестиваля проходил конкурс по рисункам,
А еще по песням и танцам. Участники тщательно подготовились, поражая своими талантами и костюмами. Им удалось выразить свою любовь к Японии. Судили конкурсантов настоящие профессионалы. Здесь присутствует атмосфера настоящего японского праздника. Мне очень приятно быть членом жюри. Рада видеть творческие номера якутян, посвященные нашей стране Японии. Я была также счастлива увидеть то, что люди здесь изучают японский язык, поют на нем и танцуют наши традиционные танцы. Хочу отметить, якутяне очень пластичны. А в Якутске меня удивило, что даже ночью светло и до сих пор немного прохладно. Здесь безумно красиво. Видно, что люди берегут природу и бережно относятся к месту, в котором живут. Теперь Якутск стал одним из самых моих любимых городов. Характер любой страны узнают по национальной кухне. На фестивале каждый желающий мог попробовать японские яства. Не только популярные суши, но и совершенно другие, незнакомые нам блюда. Отрадно, что тут же можно было приобрести различные товары, посмотреть на чайную церемонию, а также пройти мастер-класс по каллиграфии. Мероприятие понравилось не только нам, якутянам, но и самим японцам. Они с радостью поделились своими впечатлениями о Якутии. Я была удивлена и впечатлена тем, что светлое время в Якутии намного длиннее, чем в Японии. Напоминает место, где я живу, поэтому мне здесь легко. В Якутии мне безумно понравилась еда. Я так удивилась тому, что здесь много японских машин. Погода напоминает Саппоро, одинаково холодно. Все здесь очень доброжелательны, и я надеюсь, что отношения Якутии и Японии постепенно будут становиться лучше и лучше. Здесь очень много людей, здесь так оживленно. Просто потрясающее место. Здесь так много красивых девушек, которые стильно одеты, и у них очень длинные ноги. Здесь очень круто. Япония явила всему миру не только смелых самураев и цветущую сакуру, но и множество новомодных молодежных увлечений, которые поражают своим невообразимым колоритом. Одним из них по праву считается косплей. Это увлечение молодых японцев становится все популярнее и популярнее, завоевывая сердца. Многие из участников конкурса костюмов готовились к фестивалю несколько месяцев и с трепетом подбирали образы любимых героев. Они с радостью демонстрировали свои наряды и стали настоящим украшением дня, с которым все с удовольствием фотографировались. И взрослых, и детей особенно привлекла игра кендама. Игрушка состоит из двух деревянных чашек разного размера. К ним привязан деревянный шарик. С помощью этого инструмента самураи тренировали ловкость и реакцию. Сатоши Кондо учится в Северо-Восточном федеральном университете по обмену, а сам он из университета Саппоро в Японии. На гала-концерте он продемонстрировал игру на хамусе народов Саха и на своем родном инструменте. Есть что-то схожее в этом звучании двух таких разных культур. Сам Сатоши признается, что ему очень понравилась Якутия и люди, которые здесь живут. В Якутии хорошо, и, безусловно, наши народы похожи, особенно внешне. Меня очень много раз путали с якутом. Это было забавно. Еще я хочу подчеркнуть то, что характеры народа Саха и японцев очень схожи. Особенно в проявлениях доброты по отношению к другим людям. Это внимание, забота и искреннее желание помочь. Первый фестиваль японской культуры в Якутии прошел аж в 1992 году, и назывался он «Ветка сакуры на земле Олонхо». Уже много лет наши народы дружат и с радостью делятся своей культурой и традициями. Кстати, данное мероприятие проводится в рамках Года Японии в России. У нас в Якутии явно виден устойчивый интерес к стране восходящего солнца. И я думаю, что это только положительно скажется на выстраивании очень позитивных, продуктивных, добрососедских отношений. Одним из самых волнительных моментов стало прибытие на фестиваль генерального консула Японии в городе Хабаровске, который очень ценит дружбу с нашей республикой. Якутия очень нравится. Я уже 5 раз здесь, в Якутске.
это доказывает то, что мне очень нравится Якутия. И здесь много экономических проектов. Сейчас переговоры идут. Очень активно развиваются отношения между Якутией и Японией. Уже много людей приехали сюда, больше, чем я ожидал, 1500. И вечером мы покажем традиционную музыку, танец и робота, щенка, айбо. И я надеюсь, что больше и больше людей приедут сюда. А вот и тот самый легендарный малыш Айбо по имени Таро. Хозяева питомца – сам Ямамото Хироюки и его супруга. Они привезли собаку-робота с собой, чтобы показать якутянам. Данная модель компании Sony работает на аккумуляторе несколько часов и может делать все команды, которые знают обычные собаки. Это не игрушка, а самый настоящий самостоятельный щеночек. Япония далеко шагнула вперед, их технологии восхищают, поэтому якутянам было крайне интересно посмотреть на пса Таро. Детям он особенно понравился, а взрослые в это время могли понаблюдать показательные выступления школ по восточным единоборствам. Завершил мероприятие завораживающий гала-концерт, в котором приняли участие талантливые артисты Якутии и Японии. Фестиваль Мацури прошел на одном дыхании, и гости, и организаторы остались очень довольны, а это самое главное. Дружба между страной восходящего солнца и земли Олонхо с каждым годом только крепнет. Впереди столько планов и идей, которые точно удастся осуществить. На этом наше маленькое путешествие в Японию заканчивается. Сайонара! Якутия! 古い愛反サハスレ古い